научно-техническое сотрудничество сегодня уже является очень важной, неотъемлемой частью межгосударственных отношений между Китаем и Украиной. Потому что в этой области за эти годы уже много сделано, предстоит еще много сделать. И ваш университет в этой большой массе сотрудничества проделал большую полезную работу. Ми вважаємо, що сьогоднішній візит, перемовини і досягнуті домовленості – це є прорив на новому етапі співпраці з партнерами в Китайській Народній Республіці. Багато чого залежить і від нас.